Я на канале GameGame. Я запускаю свой первый летсплей по названию «Лесные приключения». И ладно, то же делает каждый майнкрафтер перед тем, как пойти в шахту. Конечно же, добывает дерево. Вот он в нем заспавнился. Так вот, так вот. Давайте есть дерево. Нет? Ну что, на самой верхушке был? Спасибо. И ладно, я хочу построить что-то необычное. Какой-то такой необычный себе домик. Первое дерево готово. И знаете, что я решил построить? Костровое место. Зачем-то я, правда, ягоды. И сломаю кустик, чтобы они меня не кололи. Эти кустики. О, но зато есть первая еда. Никого я даже не убивал. Нормально. Солнышко светит. Кстати, я, наверное, на следующий летсплей уже запущу шейдеры. Где все-таки решил делать летсплей. Правда, слишком много дерева. Ну, думаю... Ах, я достаюсь. Сейчас... Что тут вода как с шейдером? Воу! Я тебя обязательно приручу! А тебя курицы нет. На. Да, уже обычный летсплей по Майнкрафту. Кстати, пишите в комментариях, если заметите что-то странное. То, погодите, у меня же максимальная перерисовка. Думаю, она не должна быть. Как-то странно. У меня же самая максимальная перерисовка чанков. Очень странно. Мне бы сейчас добыть немножечко дерева и найти небольшую равнину. Тут идеальное место, чтобы построить мое жилище. Стоп, я же это не планировал. Мышь, только не в этот раз. Вот так вот. Вот так вот. И... Ебой! Так интересно, верстак мне сейчас сделать? Или не сейчас? Это немножечко странно. Я же свое дерево не забрал. Сейчас фиксим. Все, я пофиксил, бах. Вот так. Всё ровно и идеально. Все так, как я хотел. Да, получилось почти так же, как в трейлере 1.14. Хотя сейчас на 1.18. Не знаю сам почему. А сейчас я уберу эту траву. Так, погодите. А я верстак забыл сделать. Так, поставим его
сюда. Накрафтим мы сейчас себе палок. Можем скрафтить меч. Мне надо еще больше дерева. Конечно же, я свою полосу любить не буду. Я буду вот это вот ель. Точнее, сосну. Я просто привык, что это ель. Эти приятные звуки утопленник. Погодите-ка минутку. Это мне кажется, или это мозалия? Ладно, если азалия, значит можно будет скоро пойти в шахту. Так, давайте так. Сначала в этой серии мы как-то обустроим свое место жилища. Потом уже пойдем в шахту. Следующий. У меня с собой есть земля. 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 Буду на шифте рубить. Но это все? Это все дерево? Фух. Просто все так, как я и хотел. Просто не выживание, а мечта какая-то. Нет, только не закат. Только не закат. Я же не выживу. Я же не выживу. Так, быстро. Строим халабуду. Халабуду, в которой нас никто не достанет. Быстро. А хорошо, что мобы не умеют паркурить. Вот. Так. Вот. Фух. Прекрасный вид. Ничего не видно. Ладно, ребята. Всем пока, потому что, кажется, до утра я не выживу. Всем пока.